Ага. Я одну блок отнес, поставил возле лифта, вернулся на второй. На второй езду на дорогу. Вот так езду. Тут площадка чистая, ну асфальт. Езду. Отсюда сдриф отдал. А с дрифа был огонь. Я глаза закрывал, открывал, здесь уже дырка есть. Сразу вверх смотрю, думаю, что там падает. Ничего не падало, здесь был сели. Потом это трешни, они все, как сказать, отсюда начали трешни, все стекло. Я на место, тут время, как сдрибл на место остановить, входили с двери. Вверх смотрели, они трешни все, я шока. Остановил, вышел и фотографировал. Сразу начали звонить Сергею Гнязову. И после этого больше ничего не видел. Потом я звонил, мне сказал, давай дорогу освободи. Я звонил его, Ваня и Сергей. Я убирался все.